И то верно. Испеку-ка я колобок, а он-то нам за место внука и будет. Вот, вот это же. Так, колобок. Колобок. Ой! Ой! Что это? Так ты ж совсем... Совсем ничего не знаешь. А-а! Эх ты, колобок. Красиво. Жалко, ты лучше мир посмотрел. Как? А вот так. Тупышка. Ну, как высоко-то? Пробежала. Так. Хвостиком махнула. Ой! Колобок упал и не разбился. Не разбился. Счастливого тебе пути, колобок. Ага! До свидания! Ну, дела! Скачи, ух ты, румяный бок. В печке русской я родился, по крылечку покатился и теперь качу. Мир я повидать хочу. Ой, интересно получается! Здорово! Красота! И опа! И опа! Как интересно! Кто это? Страшно! Ох ты! Какое большое яблоко! Ты что? Ты чего кусаешься? Ты вообще кто? Как ты кто? Ты что, не видишь? А-а! Ну, посмотри, весь серый, длинный уж, хвостик пимпочкой. Ну, не знаю. Эх ты, я заяц. Очень приятно, а я колобок. Правда? Да. Колобок? Да. Ух ты, колобок, колобок, я тебя съем. Ты что, заяц, меня есть нельзя. Почему? Да потому что я один у бабушки с дедушкой, вот. Да? Да. Эх, а у меня вон... 4 сыночка и лапочка-дочка. Откажу по лесу, яблоки для них собираю. Молодец! Так, знаешь что, колобок? Чего? Раз тебя есть нельзя, ты мне лучше яблоки собрать помоги. А как? Очень просто. Ну-ка, потряси яблоньку. Пожалуйста. Раз, два, три, бам! Яблоки, смотри, яблоки. Смотрите, ну, тянет зуб.
Помогайте! Как тебе не стыдно? Сам ты уже змея. Просто я волк. И мне положено... Слушайте, слушайте, волк! Волк, а давайте я вам песенку спою. Ой, давай, песню я тоже люблю. Давайте, давай. Слушайте! Я колобок. Ух ты, колобочек, заходи, если что. Печки русской я родился, по гречку покатился, и теперь качу-качу, меня повидать хочу. Вот так! Ох, хорошо кататься по лесу. Вот это да, я колобок, румяный. Ой! Чего это так каляется-то, а? Ёжик, смотри. Ой! Это ёжик! А вы кто? Ух ты! Как ты кто? Ну ты посмотри внимательно, колючий гон. Ой! Чего это? Ой! Вы знаете, это во мне чего-то учит. Ой! Ух ты! Головок! Так ты ж, наверное, голодный. Ха! Я вообще в жизни еще ничего не ел. Вот это да. Ну ты не переживай, мы сейчас это исправим. Ага. Вот давай скорее садимся на места. Садимся. Сейчас будем Клавке помогать. Слушай, Ёжик, я круглый, ты круглый, у меня румяный волк, у тебя он колючий волк. А давай песенку вместе петь. А давай. Давай. Я колобок, румяный волк, румяный волк. Печки русские родился, по плечу покатился, и теперь качу-качу, мир я повидать хочу. Я колобок, ты колобок. Я колобок, ты колобок. Я колобок, ты колобок. Я колобок, ты колобок. Знаете ли, не до здрасти. А что случилось-то? Тут так есть хочется. Ой, дядя Миша, так у вас пчел, вон, видим-невидим, вы меду и поели. Что ты? Ничего. Какие пчелы? Нельзя пчел. Боюсь я их. Да. Они очень вредные. Они вот меда просто так не дают. Им ведь сначала нужно нектар собрать. Ой! А давайте я вам помогу собрать. Правда? Ага. Ух ты. А я тебе буду очень благодарен. А ребят нам помогут? Ой, вы тут, значит, всем помогаем, дядь Миша. А что делать-то надо? Очень просто. Да. Собрать нужно. Колокольчиковый нектар. А чего это такое случилось? Это что, ночь? Как же я здесь один-то остался в лесу? Ой, что-то мне страшно. Кто это? А разве бабочки ночью летают? Ой, какие! Смотри.
делать никогда не буду. Я буду теперь о бабушке с дедушкой заботиться. Что? Что это такое красное? Это солнце красное. Это солнышко красное. Ой, как красиво. Ну, знаете, я теперь в своей жизни, наверное, все видел. И закаты, и рассветы. Столько всем помог, друзей нашел. Ну чего же еще? Все, теперь точно домой. Ай, я колобок, я колобок, как румяный бог. Румяный бог, печки русские родили.